Всем привет! Сегодня рыбалка. Необычная, на налима. Вот на таком водоеме. Омут, короче. Там уже открытая речка. С двумя товарищами вот с такими. Вадика вы видели тоже на видео. Жору-то регулярно. И тут вообще вон водопад такой херачит. Только и думаешь, чтобы ни в какую-нибудь майну не вхерачиться. Не, а здесь омут, вот где мы. Глубина, Жора, до скольки тут? 6 метров, да? До 6,5 метров. Ну, он небольшой такой, ну. Налима ловили, по крайней мере. Тут, не знаю, мы поймаем, сегодня не поймаем. Сейчас жерлицы выставим, да. Купили сегодня снасти, там, если темно еще не будет, покажу. Первый раз буду пробовать на них ловить. Долбить там по дну-то, короче. Вот. Так что попробуем. Посмотрим, что из этого выйдет. Ну, мы так и посидим сколько-то до ночи тут, может. Потом оставим его до утра. И на день, наверное, завтра. Тут хорошо, что он раз. Омут, на горку поднимайся и дом. Все рядом. Ладно, буду выставляться. Короче, поставил я жерлицы. Темнеет уже, бля. Показать хотел. Вот такую елду купил. Буду на нее пробовать. Сейчас сюда кусок рыбы повешу и буду на нее ловить. А еще где-то... А, еще вот такая вот. Светится, короче. Эта белая херня светится в темноте. Ну, в ней, бля, дырка не проковырена, короче. И в это я запарился, сейчас ковырял столько времени. В общем, будем пробовать. Не знаю, что получится, что не получится. Короче, включусь, наверное, если что-то будет. Вот ребзики. Показывал недавно приманку, только черную, а эту зеленую проковырял. Вот так хвост поддет у меня. Сижу, дрюкаю, короче, сам не ожидал. Первый раз ловлю на это. И смотрите результат. Вот он первый. Пускай небольшой, но, бля, он есть. Видели? Это 6 часов времени. А что еще будет в 6 утра, ёпта? Все, ладно, дальше рыбалим. А Жора сидит это... В Википедии учится, как ловить надо. Ребята, у меня второй. Время. Бля, где-то оторвал, что ли, леску. Прикинь, я его как чудом достал. А, не, ёпта. Думал, леску оторвал. Во. Но этот поменьше. Но он так долго дрюкал меня, короче. Ну, чувствуется, на самом деле, удары в руку, когда он начинает брать. В общем, интересная рыбалка на налима-то. Буду рыбачить дальше. Вы только смотрите, главное. Налимы-то еще будут. На трофей хотя бы. В нашем регионе от килограмма это трофеи. Вот и продолжается наша рыбалка. Ночью мы ушли, больше ничего не поймали. Вот 2 налима так и было. Сейчас вот 6 утра пришли проверять. Вот только заходим, первая жерлица уже вымотана вся. Сейчас будем посмотреть, что там. Ну все. Это же есть там. Есть, ну тащит. О. Опа, ты поаккуратнее, и все. Зацеп, походу, куда-то завел. Ого, пошел. Давай, тащи. Хорошенький, что ли? Да я не пойму, видишь? Встает, блядь, что-то где-то. Да. Опять пошло. Или сошло все, блядь. О, вообще легко стало. Не пойму. Да, ну тебе там что-то есть. Вот что-то есть, теперь чувствуется. О, брыкаться начал. Опа, Опа-на. Какой. Это наш. А я говорил, без мен брать. Шарпей какой. Ах ты мерин, сука. На нахуй. На нахуй. Такой нормальненький. Заглотил хорошо. А будет, Да сука. цену, хана. Походу под утро взял, да? Ты снимаешь что? Естественно. Нормально, да? Вот видишь, либо утром было, либо когда. Идем дальше. Вот на ту посвети. Там нет у меня ничего. Нет, там есть. Приятненько. Даже не особо ожидали. Там ни хера, вот то. Флажок еще стоит один.
Тут аккуратнее, тут лед херовый был, тем более что сегодня оттепель. А тут не размотано. Продолжение. Что чувствуешь? Да нихуя, сбило, видимо, может, просто. Ничего нет. Хуя не чувствую. Снимала. Где там этот сдох? Ладно, пусть стоит. Дальше. Такой тот нормальный, да? На удочку-то вообще приятно было. Видишь, он за что-то цеплялся, там встает. Видимо, может, палки какие-то есть на дне. Это дно не понятно. Вот размотал, видишь, на них. Ну, чуть-чуть размотано, бросил, видимо. Бросило, видимо, что, видишь, размотано было, да? А это я скидывал на дне, они прям лежали. А есть, ну? Ой, не сработка. Ой, надо Вот это все, а вымотано даже сдернуто, смотри, с места жерлись. нормально, наверное, так он должен быть. Тут надо что-то тоже есть, неплохо. Ты чувствуешь? О, есть. Видишь, я говорю, он куда-то заводит. Видимо, в ямах свои исчезли. Дыркой, ёпта. Ну, видишь, там тоже не шло же. Потом пошло, здесь вообще не видно. Прям квад завел, по-любому. У меня ж по много метров, у меня ж по метров по 20 на 5. 20. Сейчас оборвешь, пускай стоит. И что, он выплывет? Да хуй его знает. А больше нет работы? Ну, пока нет, на удочке надо проверить еще. Вон сработка, еще одна горит. Надо все эти все проверять, потому что некоторые, наверное, на это могут и не сработать. Ты расшевелила. Есть. Что-то есть. Оп. Чувствую, как идет. Хорош. Походу крокодил. Бух не лезет нахуй. А? Легче, чем тот. Чувствуется. Ну, по крайней мере, пока. Бух никак не. Я крокодил. Дергаться начал. До свидания, Извести. пах. О, тоже нормальный такой. Меньше Ну, плотвина целая, ты не заглотить будешь. начал так, ёп. Больше нету? Хороший, да? Кажется, есть, они тут еще не все ходят. Все, что, сработок больше нет. 3 сработки. Сейчас проверим удочки еще. Ну, буду ту пытаться достать сейчас, которая, ну, не вытащить никак, запуталась. Мои удочки оставляли еще. Не, ничего нет. Рыба есть. В общем, надо сегодня вечерком под рюкой посидеть получше. Такие уже налимы-то поприятнее, конечно. Взяли. Ладно, что, сейчас буду ту пытаться вытащить, которая зацеп. Засниму, если что, включусь. Вот так вот выглядит водоем этот в дневном свете. Тут вот водопадик такой херачит. Подмывает, еще оттепель такая сегодня. Стремновато. Вот у меня там крайняя стоит, как раз русло выходит. Ну и на нее поймано было вот сегодня
В 6 утра, когда мы там проверяли, вот там налим попался один, поменьше. Вот. Сегодня второй день, что уже время обед, мы там ездили. В другое место пробовали ловить. Ни хера. Сегодня опять будем на стук, на эти, как там, колотушки, хер знает, как они называются, пробовать. Ну и жерлицы будет стоять, они сейчас стоят. Ну, может, что где возьмет, не знаю, посмотрим. Сейчас еще поставушки есть, хотим на это, на щуку попробовать. Там живец есть еще у нас. Выставим. На щуку, наверное, поставушки. Тоже на ночь пусть стоят. А завтра уже перед уездом домой снимем. У Жорика окунь въебал, сейчас вытаскивал, блядь, раздеваться пришлось, блядь. Нырял, блядь. Что, короче, решили поставушки поставить вот тут от моста. И вот так. Ну не 10, 6 поставим. Живца мало. Точнее, совсем почти нет. Еще надо это. Вечером, ночью посидеть на стук, на налима, что оставить на мясо. Так что поставим 6, наверное, 10 и 10. Глубины разные такие падают. Вода, речка, февраль, бля, уже за береги, такая вся херня тут, короче. Ну что, +2 на улице. И там до четверга, по-моему, там морозы только. И то такие 5 градусов. Набалансировать пробуем, ни хера, короче, ни окуня, ничего. Нету что-то. Ладно, выставляемся сейчас, все. Наверное, включусь уже это вечером на налима пойдем. Там уже включусь. Пока в ожидании опять следующие вечерки на налима, короче. Решили скоптить того налима. Ну, с окунем тут вместе. Со всеми делами. Сейчас коптим, короче, пока остывает, в баньку сходим. Потом налимчика. Рыбу нельзя перед рыбалкой есть, а у нас как? Поедим рыбу и вот туда на омут. Туда. Палец, блядь, отрубился. Ладно, что, на водоеме вечером, думаю, что там включусь. Перед банькой тут с бугра смотрим, флажок один сработал. Решили посмотреть, что там у нас. А что-то не размотано нихера. Холостая, походу. Наверное, не налима-то был. Ладно, сейчас посмотрим. Крутит, крутит. Крутит, да. Ждем, пускай заглатывает. Что-то никак налим, да, даже? Тащи ты, пах, там все уже. Тащи ты, ёпта. Секай, там сейчас идут, тоже тащит. Так и есть, надо что-нибудь писать. Ой, еще. Беги. Не, это я, наверное. Да, видишь, я выматываю. Он туда уплыл, походу. Он да, уплыл, сейчас он уже зацепил вторую, эту другую. Вон, видишь? Вау. Видишь, вторую жерлицу вытащу. Хорошо обсосал всю рыбину, а хвостик только торчит. Блин, видишь, он туда поплыл, к тому флажку получается. Жёж еле. Ой, езжи-то, смотри, живые еще. Ёпта. Сутки. А? Сутки болтыхаются. Вот такой налимчик опять хлопнул. Время еще 5 даже нет. Сработка уже первая. Мне кажется, уже в это время уже можно начинать на эту надолбилку пробовать. Второй у нас ночной выход уже. Мы сегодня позже идем намного. В баню у нас получилось, так что пошли мы. Не первые, как хотелось, там пока ездили туда-сюда. Промудохали, короче. Это время 6-7. Идем уже 8, наверное, сегодня. Ну, попробуем все равно сейчас. Сейчас жерлицы просмотрим. Бля, надо сбиться тут. В общем, посмотрим, что будет. За береги вода, он сразу сейчас по воде.
островок. И тут немного тоже. Ну тут сухо почти. Сейчас посмотрим, что жерлица. Все просмотрим, короче. Попробуем половить, наверное, не знаю, посмотрим, что получится сегодня. А и с добрым утром всех. Сегодня у нас последнее утро. Вываливаем сейчас все это. На омут валим, короче, жерлицы проверяем. Ну, уже буду собирать все. Сегодня уезжаем, короче. Собака вот надо этот тропу хранит нашу на жерлице, да? Все, сейчас вываливаем. Бля, чуть не упал. Не видно, сегодня припорошило снегом-то. Я знаю, может и будет, не будет сегодня сработать, не знаю. Сейчас проверим, короче. Ладно, сейчас. Да ладно, дойдем онлайн. Ёб ты мать. Сейчас собью кого-нибудь, нахуй быстрее иди. А тут вот, ну, сейчас подойду, наверное. Я это показывал вам. Омут-то как бы. Ну, она так-то, речка такая каменная. Его видно, не знаю, порог такой херачий хороший, вот туда в омут как раз. И там он... Ой, уже провалился. И там вот за мостом у нас еще поставушки стоят тоже. Снимем, проверим потом. Ну, хорошо, наверху ветер такой херачит, да? Речка низкая. Ну, берега вон видно там по тому берегу. Высокие есть как. Ну, то есть на реке вообще, на омуте ветра нет вообще. Вот вчера сидели, позавчера. Тепло. Бля, сегодня я вот уже сдалека вижу. Что-то походу ни одного плашка сегодня. И нету. Угу. Я молчал. Ну, погода для налима уже такая, почему плюс. Первую ночь мы вставляли хотя бы там с мороза, а сейчас уже на плюс. Не налимья такая уже. А, вот, один сработавший. Причем даже это оторвало. Жорик поднял, его и не видно, поэтому сдалека. Оторвало, размотано. Вот, есть сработка, но не размотана. Даже это улетела штука. Просто соскочили. Ну, сейчас посмотрим, что там. Я думаю, сбито, ну, стоит леска. Как бы, если тут налив взял, размотал по-любому. Что холостая, а так нет, даже сработать ни одна. Взял что? Поймал кого-то, ребята. А? О, Жорик, удочка стояла, смотрите. Тут зацеп у меня. Вот. Это удочка стояла. Тебе повезло, тебе стояла, повезло. есть. А я смотрю, как этот на бок, ее удочка на бок полежит. А моя вот там стоит, надо тоже, кстати, удочку поддернуть. Нормально. Один есть на удочку. С утра сегодня. А, еще поддернул меня. У меня ничего нету. Ну, Жорик, а другую проверь. А, та у тебя ни о чем там, да, лишь? Вот один небольшой есть с утра сегодня. Чисто на удочку. Жерлицы молчат. Ну сколько, килограмм, 2, блядь. Пока не знаю. В общем, буду собирать жерлицы. Это. Потом, ну, поставушки у нас там еще за мостом стоят. Ну, туда вверх по течению. Там поставушки стоят, еще там включить, может, ну, посмотрим. Может, там что сработает. Снимаю жерлицы, флажок не сработал. Начинаю сматывать, чувствую, что-то есть там, блядь. Выдра. О, нифига какой. Оп. Нихуя. А вот она, рыба. Рыба моей мечты. На, вот, заебись, ёпта. Ну, может, взял, может. Нихуя себе. Видишь, даже... Он, видимо, взял и, ну, получается, стоит, наверное, ну, на месте, как бы.
Ну, не разматывал нисколько. Ну, такой хороший. Грамм 700 точно, наверное, есть. Ребята, блядь, Так что вот. подумайте хорошенько. А снимая жерлицы, вот уже почти все сняты. Одна там и зацеп еще, ну, наверное, буду тянуть, что оторву, так оторву хер с ним. Так что вот. Вот такие дела. И утром опять сегодня у нас сработало, это второй день. Да, Рекс? Есть рыба сегодня? Так что вот. Не, приятно, когда вот собираем, даже все равно есть работки. Уже далеко не на лимье время такое, но клюет. Сейчас еще, как до этого и говорю, включусь там по ставушке, пойдем проверять. А может и здесь, может еще что попадется. Ставушку сняли, вот, ну, шестая здесь стояла, потому что живца было. Ну, там я на видео, наверное, говорил. Шестую здесь ставил. А первая была вот там, вот, где Леня ходит. Она видно, не знаю. Одна вот была сработка, и то размотана, и больше ни хера. Так что поставушки, ну, одна сработала, ну, на щуку ничего не было. Вы видите, люди поднимаются, это подъемы такие, берега у речки. Ну и везде, это еще даже маленькие. Там вот где омут мы ловили, там вообще, не знаю, с пятиэтажку, наверное, больше. Подъем такой вверх. Крутой причем. Песок еще обваливается там, ну, весной, осенью. В общем, неплохо отловились, не знаю, мне понравилось. Налимов, сколько я в итоге налимов поймал. Что, вчера мы профукали это, короче, ну там, пока в бане мылись туда-сюда, ну, время поклевок как таких, ну, вот, брал до этого почему-то с 4:30, ну, там видно, на жерлицу я поймал еще-то где-то было 4:30 или где-то так. Потом мы пока там рыбу коптили, потом пока в баню пошли, короче, на омут пришли мы вчера где-то 7:30, наверное. Я не знаю, снимал я, не снимал, уже чуть не помню. Ну, короче, не поймали вчера ни хера. Сегодня вот проверяли, сегодня 3. С утра опять 3 налима сняли вчера. 2, ну вчера хорошие были, килограмм. 640 грамм. Для нашего региона, если там кто-то с севера смотрит, у вас, я понимаю, там, да, налим хороший. А для нашего региона такие килограммовые налимы, это уже, ну, бля, довольно-таки неплохо. В общем, вот так. Сейчас заберусь на самую гору. Не на самую, вот тут. О, вот там внизу река такая идет. Это я еще не на самый верх поднялся. Вот тут мы и рыбачили. Речка Парусья. Хорошая речка. Тут и летом интересно такие, ну, каменная такая, перекатов много. Вот водопады я вон там показывал. И много еще вверх даже поднимается таких водопадов. Поэтому и промыто, много промоин, но ночью ходить опасно. Лучше разведывать засветло места там, допустим, чтобы потом выйти ночью. Потому что так, ну, ухнуться можно как нехер делать. Места есть мелкими, там, я не знаю, там по полметра, по метру, а есть и ям, много ям. Так что, ну, я думаю, видео еще с этой речки будет на лодках. Мы тут поплаваем, поднимемся вверх. Может быть, там почти от основания и будем сплавляться там. Но это все потом. Ну, планы на речку на эту есть, короче. Фу, блядь, запыхался немного. Так что вот, ладно, все, всем пока. Подписываемся. Лайки тоже ставим.